Привет, дорогая! Сегодня показываю, как готовить хачапури. Блюдо, которое можно есть на завтрак, на ужин, на полдник. Можно подавать гостям, гости будут приятно удивлены. Это красиво и быстро. Главное, быстро. Нет, главное, это то, что он очень... Это просто высокобелковая бомба, я бы сказала. Итак, продуктов надо минимум. Творог. 200 грамм. Яйца. Нужно будет 2, но, что важно, нам нужно отделить белки от желтков. Белки в творог, желтки пока в мисочку. Поэтому самое важное разбить так, чтобы желток остался целый. Это принципиально. Даже у меня не всегда это получается. Я стараюсь осторожно. Ай, белок сюда. Белок сюда. Желток вроде целый. С одним справились. Второй. Целые желточки. Все, у нас все получится, потому что это был самый сложный этап. Теперь смешиваем творог с белками. Сюда же добавляем обязательно соль. Ну, где-то, наверное, пол чайной ложки на 200 грамм творога. Все, следующее, что мы будем делать, это добавлять муку и соду. Нам нужно 4, максимум 5 ложек муки. Раз, два. И сразу вот сюда добавляю ну вот так где-то, пол ложечки соды. Все, соду прячу. Соду ничем не гашу, потому что творог уже имеет кислоту. И сейчас прекрасно сода погасится, то есть начнет выделяться углекислый газ прямо в наше тесто, и тесто станет пышнее. 2 ложки. 3. 4. Все, творог достаточно плотный стал. Можно уже дальше руками продолжать его замешивать. Вот такой получился комочек с 4 ложками муки. Но еще чувствую, что чуть-чуть надо добавить. Может быть 5. Добавлю пока без горки. Все, тесто готово. Оно очень нежное, но не жесткое точно. Нам такое и надо. То есть 5 ложек, но 5-я была без горки муки у меня. Но все, помни, что зависит все от влажности творога. Ну, собственно, еще и от размера яиц, потому что тоже влияет. Все-таки белок – это же вода во многом. И чем крупнее было яйцо, тем белка будет больше, тем более их тут 2. Отставляем, моем руки. Следующее, что мы делаем, будем раскатывать это тесто на 2 овала, округлых прямоугольника, как угодно можно это назвать. В общем, нам надо на 2 части его поделить, тесто. Не буду раскатывать скалкой, просто раздвигаю руками. Вот так.
достаточно тонко, особенно по краям. Такое оно получается. И теперь я его сразу перенесу на противень, там, где мы уже будем его выпекать. То есть заканчивать всю процедуру с этим кусочком теста мы будем на силиконовом коврике. Вот. Надеюсь, у тебя такой есть. Можно на пергаментной бумаге, пожалуйста. Но как бы я вот привыкла, мне очень удобно. Так, одну часть мы сделали. Сейчас повторим то же самое со вторым кусочком. Так, наша основа хачапури готова. Переношу. То есть, видишь, достаточно тонкая. Ну, сколько тут? 5 миллиметров, может быть. Ну, главное, чтобы не рвалась. Вот так. Снова моем руки. И теперь мы займемся сыром. Сулугуни – это то, что и делает это блюдо высокобелковой бомбой. Ну, два продукта это делают – творог и сыр. Сейчас расскажу. Нам его надо просто натереть. Натереть на крупную терку. Значит, творога у меня было 200 грамм. Использовали 2 яйца. И сыра сулугуни мне надо, ну, по опыту я уже поняла, 150 грамм на эти два хачапури, которые у меня получатся на 2 порции. Ну, по крайней мере, на порции такого размера, как ты увидишь. Это такая будет нормальная порция для мужчины. Ну, для голодной женщины тоже. Объясняю, почему высокобелковый, почему я так говорю про сулугуни. Потому что в сулугуни в 100 граммах 21 грамм белка. То есть вот наша порция 150 грамм сулугуни, это около 30 грамм белка только сыра. Ну, на двоих, да, это будет. Но все равно вот мы сейчас посчитаем все продукты, и ты поймешь, почему на порцию это получится бомба. Значит, мы помним, что где-то 30-35 в среднем грамм белка желательно на завтрак. Ну, по крайней мере, так советуют врачи, нутрициологи. Здесь 30 грамм белка в сулугуни. В 100 граммах творога 15 грамм белка. У нас 200 грамм, значит, еще 30 грамм. Так, единственное, мы сейчас будем это переложим все-таки на более глубокую тарелочку. У меня тоже будет своя польза. Так, соль. Сулугуни, по крайней мере, у меня не соленый почему-то, ну, слабо соленый. А это блюдо, ну, хочется, чтобы в нем был вкус, соль. Поэтому я добавила соли. И всегда добавляю, ну, так красивее, укроп. Вот сейчас мы его быстро-быстро нарежем. Совсем чуть-чуть, видишь, но он, особенно если он молоденький, а у меня он молоденький, на террасе выращенный, только что срезанный. Мы оставим так, так. Это чистой воды украшение, чтобы глаз радовался на это блюдо, когда будет смотреть человек на свою порцию, как минимум ему будет приятно. Так, это я оставляю, чтобы потом вот совсем свеженьким, чисто так, декоративное украшение еще сделать уже на готовое блюдо. Теперь мы поделим пополам, чтобы никого не обидеть. Ну, вот, я думаю, примерно так. И теперь будет превращение вот этих
кружочков, как угодно назови, в замечательное блюдо. И очень эффектное внешне. Что нужно? Берем из одной порции, ну, чуть-чуть вот сулугуни, 2 щепотки фактически, укладываю с краю. Столько же со второго края. Тут же на второй делаем. И лепим, как из пластилина. Нам надо завернуть, сделать трубочку, внутри которой сулугуни. Раз. Укропчик. 2. Половина сделана. Ничего сложного. Раз. Окей, можно чуть-чуть добавить. Мало. И с этой стороны. Так, получились вот такие прямоугольники с бортиками. Но хачапури по-аджарски – это лодочки. Когда я первый раз увидела это блюдо, то есть у меня аппетит разыгрался только от того, как оно выглядит. И мы это сделаем. Ну, лодочки элементарно. То есть нам надо сжать вот эти части. То есть вообще ничего сложного. Еще что, может быть, стоит посоветовать? Не слишком переборщить, особенно вот в верхней части с мукой, с присыпкой мукой. Потому что если у тебя будет тесто слишком припудренное, будет сложнее склеить и боковушки, вот эти бортики сделать, и в лодочку превратить. А у меня все прекрасно склеивается на счет раз. Все, вот посмотри, чудесно. И вторая лодочка. Вот. Все. Форма готова. Все, что осталось нам теперь сделать, это заполнить ее сыром. Одну и вторую. Я не договорила про белковую составляющую в этом блюде. Мы сказали, что 30 грамм сулугуни на 2 порции уйдет белка и 30 грамм белка в твороге. 60 грамм белка, которым прибавляется 2 яйца по 6 грамм белка, это 12 грамм белка, уже 72. И мука у нас было 5 ложек столовых муки, а это, между прочим, еще где-то 8 грамм белка. Мука – это не только углеводы. И у нас получается на 2 порции 80 грамм белка, то есть 40 грамм на каждую порцию. Это очень приличное количество. Действительно бомба. Очень вкусная и очень эффектная внешне. Бомбочка. Все. Мы распределили сыр. Отправляем это в духовку. 18 минут, 180 градусов. Ждем. Итак, прошло 18 минут. О, как это уже красиво. Видишь, лодочки. И сейчас наша задача сделать в центре расплавленного сулугуни ямку. И в эту ямку опустить серенький желток. Желток. Раз. Повторяем процедуру. Понадобится. Все. Теперь мы ставим буквально на 2 минутки, чтобы схватился желток, но не запекся. Все, 2 минуты прошли. Можно выключать
и доставать наши хачапури. Ты посмотри, как это красиво. Перекладываем аккуратненько. Отлично они отстают от силиконовой поверхности. Перекладываем. И нам осталось чуточку еще украсить укропом. Вот только посмотри, как это аппетитно выглядит. Ну, согласись, это можно подавать гостям, а занимает это, ну, с готовкой там 30 минут, из которых 20 минут они просто в духовке находятся. Ну вот, мы сейчас будем завтракать. Мой кофе уже на столе. Я ем это все равно вилкой и ножом. Но, конечно, по правилам меня заклюют все грузины. Вообще кавказцы, наверное. Они, конечно, едят это руками. Ну вот так это выглядит. Это должно макаться в желток и отправляться в рот. Но это, конечно, очень вкусно. Их сулугу не везде. Внутри, ты помнишь, в трубочках, на донышке и прекрасный жидкий желток. Приятного нам аппетита!